нужен сердцем и умом. Боли в ночной тиши глубокой при сиянии дневном. Читает книгу ту святую, где писан Господа закон. Он не войдет в беседу злую, на путь греха не ступит он. Ему не нужен праздник шумный, куда не входит стыд и честь, и где царит разгул безумных улад, злоречие. Путь разврата, он лишний гость на том пиру, где брат обманывает брата, сестра клевещет на сестру. Как древо у потока питается от светлых вод и разрастается широко, и в нем спасенье возрастет, и разрастается широко, и в нем спасенье возрастет. Друзья, Атава Йо, Андрей Николаевич Котов, Зеленка. Андрей Николаевич, огромное вам спасибо вообще. Это очень серьезное событие для нас, честно скажу. Спасибо, ребят. Я рад, что я доехал. Я думал, что... Ну, я знал, что вы не откажетесь. Я надеялся. Но подумал, а вдруг все-таки вот как бы... Ну, там дела, мастер-классы. Действительно, я знаю, что у вас очень серьезная большая загрузка. Сейчас неделя, мастер-классы и концерты. Всех вам благ, я надеюсь, что будет все прекрасно на концертах. Ребята, пожалуйста, поинтересуйтесь, где, когда будут, если не ошибаюсь, три концерта ждет. Два концерта у Андрея Николаевича будет. И обязательно, может, на мастер-класс, если кто дойдет, еще не поздно записаться. Большое вам спасибо. У нас есть небольшие подарки, ну, вот как так, по традиции. Это орден, то, что вы все-таки звезда. Звезда Йо. Да, а это любому музыканту. Дороги, поездки, ну, баночка спасибо. Зеленки. Сейчас уже не в каждой, кстати, не в каждой аптеке можно найти. Не в каждой аптеке. Спасибо, ребят. Да, большое спасибо. Всем Андрей Николаевич, спасибо. До новых встреч. Было очень приятно. Да, спасибо, это была Атава Йо, Зеленка. Еще не поздно нас поддержать, с миру по нитке. До новых встреч на концертах. У Андрея Николаевича наверняка. Спасибо. Счастливо. Всем пока. Счастливо, пока.